Привет. Застучал у меня клапан. Не знаю, какой, восьмой, седьмой. Тут звук откуда-то был седьмого, восьмого цилиндра. В общем, купила стетоскоп. У меня ничего не получилось проверить, так как здесь клапана находится внутри двигателя, и я ничего не смог расслышать. То есть, если здесь стоишь, то звук отчетливый, тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык, то есть идет, подсоединяешь стетоскоп, получается, и, ну, там уже нет такого отчетливого звука, чтобы вот прям, ну, куда-то в другое место я его подставлял, и был такой же стук. Ну, в общем, разобрали мы и увидели следующее. Когда я почему-то не снимал, вот эта сторона была мокрее в масле, чем вот эта. Здесь нагара было больше раза в 2, и он был такой сухой прям. Ну, сухой. А здесь мокрый. Ну, по износу, в принципе, везде одинаково. Гидрики подизносились, конечно, но мы их просто помыли и поставили обратно пока что. Болтался немножко только один гидрик, вроде бы четвертый. В общем, мы его помыли и поставили пока что обратно. Ничего мы не стали делать, другие не стали ставить. Помыли все, продули, как бы все работает. Потом уже без, получается, без работы клапанов, без свечей, начали крутить двигатели. Первый раз у нас ничего не вышло, так как у нас гидрики были не поставлены. То есть вообще было все, было снято коромысло, штанги и все, ну, полностью все. А здесь пока гидрика, если у тебя нету, то давление масла не поступает сюда. Пока гидрика нет, так как оно выливается. Ну, в общем, магистраль через гидрики идет. А потом, когда гидрики воткнули туда, попробовали снова. Так как гидрики уже там стояли, у нас здесь масло начало капать. А на той стороне масло так и не начало капать. Но при этом все, ну вот в этих колодцах, то есть поступает оно отсюда поступает, и в итоге здесь оно заканчивается. Здесь уже канала обратного нету. Ну и выходит оно, получается, по штангам должно стекать. Выемочки есть, вот они, для того, чтобы... И отсюда все-таки могло масло выходить и смазывать вот эту полость. Ну, как я, насколько я понимаю, чтобы оно вот здесь не терлось именно. В общем, отсюда вот начало капать масло, то есть местами оно капало, а там вообще не капало. Но туда, когда мы разобрали, вот в этих колодцах масло стояло, то есть все болты, они были сухие, а сейчас они уже как бы все мокрые были, полностью масло. В общем, непонятная какая-то история. Взяли этот вал, другой, посмотрели, ну, с отверстия все, ну, на глаз сходится. В общем, не знаю, в чем причина, почему туда масло не идет. Но вообще так крутили, когда гидрики стояли, здесь уже было все собрано. Мы крутили, отсюда масло поступало, и там, когда оборота набрал он, ну, покрутил, может, секунд 10, то вот здесь уже такая струйка была примерно, выходила на сантиметр. Я не знаю, нормально это или нет, как бы, но вот давление как бы есть. Ну, масло во всяком случае выходит. Ну и полностью проходит по магистрали. Затыкать я его не пробовал, но во всяком случае масло шло сюда. Далее я решил, так как вот эта прокладка, которая стоит под коллектором впускным, она обычная железная, там из миллиметровки сделана, специально вогнутая, и специально вот здесь выгнутые полностью по всему периметру, как должна она обжиматься. И обжимается эта прокладка один раз. И в книге как бы не рекомендуют. Но вообще эта прокладка один раз обжимается. Она была здесь уже как бы, как минимум дважды была обжата и поставлена до нас на герметик. Я же решил поставить сюда прокладки. Две из паранита тоненького. Поставил туда целиковую прокладку, вырезал. И сюда одну и вторую. Ну, уже маленький. Ну, просто вот такие полоски без этой полосы. Уже как бы все обжалось. Ночь простояла она. Я немножко подтянул. Буквально там на пару градусов всего лишь подтянулось. Но как бы нормально. Приблизительно равномерно все. Затягиваются эти болты 4 килограмма. Эти резинки, которые по краям блока стоят, я их очистил, обезжирил, поставил на герметик и, ну, и притянул все это этими болтами. Эти болты у нас там 2 килограмма зажимаются. То есть там много тянуть не надо, всего лишь пару килограмм, но за этим нужно следить. Так как вот, когда я его купил, и когда я с ним морочил голову, вот он у меня не заводился там, или заводился, но сразу же там глох, или ну, плохо начала работать после этого глох. Я протянул коллектор, и он протянулся
И после этого, когда вот мы сейчас его снимали, он считает, что был не затянутый. Поэтому я собираюсь сюда ставить гравера вместо шайб, либо вместе с шайбами. Болты здесь родные, рейндж-роверовские. Они идут девятка, не десятка. И шаг резьбы 1,5, а не как у нас обычно 1,25 идет. В общем, это не восьмерка, не десятка. Но прикол, ну, хорошо это тем, что мы легко можем сделать под свой болт. То есть на десятку мы сюда легко врежем, ну, нормальную резьбу и можем поставить свои болты. Это в том случае, если у нас сорвется, либо потеряется какой-то болт. Ну, в общем, как бы хорошо, что они делают. Если у нас 8, то у них 7. То есть мы из семерки восьмерку можем сделать. Также я поставил все это на герметик. У меня получился такой бутерброд. Сначала герметик, потом прокладка, потом железная прокладка, потом снова герметик, потом прокладка, снова герметик и уже коллектор. В общем, там бутерброд такой хороший получился. Все это обжалось. Должно быть все отлично. Просто на железо я не захотел ставить. Но оно как-то мне не особо это... Во мне не особо много доверия вызывает. Так как прокладка должна обжиматься один раз, если судить по опыту Урала, мотоцикла, ну или Любу, там тоже они, правда, там алюминиевые прокладки под головкой, но они тоже обжимные и обжимаются один раз. То есть второй раз я пробовал обжимать, уже все, воздух подсасывает, как бы, ну в этом нет смысла особого. Ну как бы здесь не головка, я согласен, потому что здесь такого давления прям шикарного нету. Но все же лучшие прокладочки. Я еще одну прокладку вырезал, так что у меня есть еще одна прокладка уже по этой прокладке. Эту прокладку я вырезал где-то часа 1,5-2. Ту уже просто вырезал ее и все. Потом я из нее сделаю трафарет с какого-нибудь толстого картона. Обычный картон, из коробки мне не понравился, потому что он рифлистый, он, в общем, не захотел я из него делать. Надо найти нормальную картонку и сделать, в общем, из нее трафарет. Если надо кому-то, могу выслать. Далее, сейчас мы собираем клапанные крышки. Надо поставить, осталось перед тем, как клапанные крышки устанавливать, мы сначала его заведем, посмотрим, чтобы у нас масло заходило. Вообще, посмотрим, как оно вообще у нас проходит, масло по этим магистралям. То есть здесь масло отсюда поступает, и здесь масло вот через этот столбик поступает, и туда, а там заглушено. Головки здесь вообще меняются местами, как хочешь. То есть они не взаимозаменяемы. Как бы это очень круто. Слева направо можно любую переставить. Очень легко, удобно, но очень круто этим. Также та прокладка железная, она тоже взаимозаменяемая. Ее можно либо так поставить, либо так поставить. В общем, тут все одинаково. Эти коромысла также можно, их не важно, там в книге написано, ну, по меткам главное ставить. Здесь метка идет в ту сторону, а там метка идет к радиатору. А вот тут я еще обратил внимание на то, что если вот сюда приглядеться, в общем, если вот здесь видите ручеек, он как бы вот большой, широкий. Вот. Переходим на другую сторону. И здесь такой же ручеек, но он в 2 раза меньше. Соответственно, через правый карбюратор поступает меньше топлива, ну, то есть в меньшем количестве. То есть там оно, когда-то текло рекой, то сейчас оно уже, вернее, на правом, в левом карбюраторе рекой текло, а в правом карбюраторе как бы оно было всегда приемлемое. И это была причина в том, что не работали запорные иглы поплавковой камеры. То есть они не закрывали, вакуум не держали. Я обратился там к токарю. В общем, это другая история. Я ее, может быть, позже расскажу когда-то. Вот они, 2 брата здесь лежат у меня. Вот он, получается, это у меня левый карбюратор. Вот. Надо повернуть его, да? Сейчас. Вот мы повернули, тем самым мы закрыли поплавковую камеру. Теперь присасываемся. Видите, он язык не отдает. То есть вакуум собирается. До этого вакуума не было ни в одном, ни во втором карбюраторе. Сейчас вакуум есть, он заводится, работает. И свечи у меня по нагару получаются вот такие. Белые, бедные свечи. Цвет я это специально добивался. Вот у меня
Это получается первый цилиндр. Это получается у нас 8-й цилиндр. Здесь побелее, здесь посерее. Здесь она такая уже, ну, ближе к каменному такому цвету, что ли. Сняв коллектор, я посмотрел, как здесь идут пути. И какой цилиндр за какой карбюратор за какие цилиндры отвечает. И там, где человек очень яростно доказывал о том, что здесь идет каждый карбюратор на левую и на правую сторону, тут оказывается, что у нас левый карбюратор питает 5-й и 8-й цилиндр, а 5-й, 8-й, 2-й, 3-й, а правый карбюратор 1-й, 4-й, 6-й, 7-й карбюраторы питает. То есть 2 там и 2 там. И тогда, когда тема была на одном форуме в хаотичном порядке были свечи, то есть одни белые, другие черные, там, ну я точно не помню, но я помню то, что было хаотичный порядок там называли. И ему доказывали, что тут идет левый налево, правый направо. Но в итоге оказывается, что понятное дело, что у него хаотичный порядок. К примеру, как вот у меня. Здесь получается такой ручей, прям река, а там ручеечек небольшой, ну вообще, соответственно, правый 8-й у меня постоянно был залитый, и 1-й постоянно был залитый. У меня есть врезка, есть видео, там, 2-секундное. Тут просто, мы когда заводили его, вот, у нас после этого недели, наверное, 5-3 стоял у меня он. Я не мог понять, почему это все происходит. И отсюда прям вот полностью вот. Я, во-первых, туда заглядывал с фонариком, там прям лужа стояла из бензина, а во-вторых, ну, отсюда начинаешь крутить стартером, и прям вот он выпихивает оттуда в бензин. Ну, я вставлю это все в видео. Попробую, во всяком случае. Я это еще ни разу не делал. А это я сейчас тоже на герметик все поставлю. То есть это какая-то прокладочка, я не знаю, ну, в смысле вставочка вот она. Алюминиевая или какая-то. Ну, в общем, я не знаю для чего она, но я ее тоже на герметик поставлю, чтобы устранить здесь подсос воздуха. Не знаю, был, не был он, но если здесь подсос воздуха есть на этом карбюраторе, то у нас, соответственно, тоже идет потребление топлива излишнее. Если, например, на копейки, ну, на вазовских, ураловских, зиловских карбюраторов там подсос воздуха идет объединение смеси, то у нас здесь идет обогащение смеси. Так. В общем, пока клапанные крышки мы не ставим. Сейчас моя задача поставить все водяные шланги. Эти поставить шланги, на печку поставить шланги и пойти проверить другой радиатор. У меня есть радиатор, я не знаю какой он, но этот радиатор подтекает, вот тут даже видно. Вот. Вот там он подтекает. Тосол у меня синий. Тосол заменил на хороший тосол, на новый. И он у меня потек вот по этим местам. То есть он уходил. Сейчас мне нужно посмотреть, какой у меня тот радиатор. Если он также где-то прохудился, то нужно его запаять и поменять. Либо он отличный, я его просто ставлю. Вместе с этим я поменял датчик температуры. Сейчас меня показывает температуру правильно. Все отлично. Свечи у меня все выкручены. Купила я сейчас Бриск L17C, безрезисторные, без всего этого лишнего. А колпачки я решил поставить хорошие. Правда, русского производства уже, российские, но колпачки вот такие, и к ним нужно откручивать эту пимпочку. Но зато они надежно держатся и как бы уже не спадают однозначно. А так в целом все сейчас отлично. Надо поменять ремни, устранить какой-то здесь ролик, то ли генератор может быть, то ли может помпа шумит, не знаю. Какой-то шум идет, мне не нравится, я его тоже устраню. Ну, в общем, собираем и надеемся на то, что у меня не будут больше стучать клапана. Хотя бы какое-то время. Собрали практически все. Сейчас сняли радиатор. Пока просто заводим для того, чтобы посмотреть, идет ли сюда масло вообще. Давай, заводи. Включай теперь насос. Пускай она качает, пока медленно, не станет качать. Вот сейчас он тык-тык-тык, когда начнет. Вот, заводи. Давай. Давай, заводи его сразу.
крупана стучат. Радиатор пришлось немножко запаять. В этом месте была трещина. Явно видимая трещина. Сантиметра, наверное, 1,5-2. В общем, паяльником запаяли. Здесь ничего не трогали, просто почистили, посмотрели. Как бы в целом только здесь были подтеки. Так как сняли радиатор, теперь будем снимать помпу, менять. Потому что она болтается очень сильно. И какой-то здесь ролик, подшипник, ну в общем не знаю на чем конкретно. Но что-то шумело изредка. Не всегда. Поэтому, так как помпа шатается и есть другая, мы эту заменим. Также хотел поменять ремни. Но ни одного ремня из таких размеров в магазинах не оказалось. Сейчас, получается, откручиваем генератор, ослабляем, снимаем ремень, откручиваем гидроусилитель руля. Как я понимаю, вот здесь вот натяжитель, но им же натягивается. Все, только единственное натяжение, но болт натяжения там. Далее снимаем вентилятор. Далее этот натяжной ролик каким-то образом открутить, сместить его. И кондиционер. Вот у него болт регулировочный. Ослабляем и прокручиваем его. Скорее всего, вот этот еще нужно будет открутить. Сколько показывает? Сколько показывает? Мало? Надо заметить. Продолжаем искать стук гидрокомпенсаторов. Нашли, в общем, только одно. Все гидрики проверили, они нигде не болтается, прокручивали за коленвал и на каждом цилиндре проверяли цилиндр. Ну, то есть на каждом цилиндре трамблера, чтобы он подходил на первый, второй, третий, мы проверяли, соответственно, вот здесь. Здесь должно быть перекрытие в этот момент. И клапан, если он болтается, то он должен болтаться. В общем, причин мы таких не выявили. Пробовали искать стетоскопом, но тоже слышно. Вот если вот здесь третий слышно хуже, то на втором уже лучше, а на первом как бы еще лучше. Вот. В общем, одна только догадка. Получается коромысло, но первое болтается на оси. И второе. Вот. Все остальные коромысла, они не болтаются. В общем, это единственная догадка, которая у меня сейчас есть. Поэтому мы сейчас вал с коромыслами заменим на более хороший. Поменяли полностью все коромыслы и обнаружили, что они вот здесь не болтаются совершенно. То есть нет у них болтанки. Сейчас будем пробовать заводить и посмотрим, что получится. Давай, Па. О! Бля. В общем, не закрутили датчик давления масла, и все масло, ну не все, а там 1,5 литра масла где-то вылилось на пол. Поэтому гидрики стучали. В общем, давай. Тут подсос вытаскиваешь? Да. Может больше, наверное?
где-то здесь. Вот здесь где-то. Посередине, да? В общем, поставили коромысла новые все и обнаружили, что у нас в 8-м цилиндре килерик утапливается туда. Потом обнаружили, что у нас также в 5-м цилиндре он утапливается. И в этом тоже немножко. Ну, в общем, во многих цилиндрах. Сейчас приняли решение. Тогда, когда мы только собрали, у нас также они все стучали. Мы поставили все, поездили, и потом все перестало стучать. Ну, и какой-то вот, ну, другой звук. Уже, ну, такой тоненький был звук. В общем, сейчас приняли решение также оставить эти коромысла все, поставить клапанную крышку и попробовать поездить сколько-то, ну там дня 2-3, если поездим, и посмотреть, если прокачается и то есть все звуки пропадут, то значит все отлично.